еще одна песенка, которая называется «У тебя появился друг». Гой! По вашей команде! Я всегда боюсь наихудшей перья, а это ложь. Я тебя меняю, а ты не крепкий мальчик. У тебя я больше не живу, а вы только домой. Я не видел, что Харьков так делал, как я, а? Чё стесняетесь, ребят? Шапки снимайте, а? Вместе поём! У тебя появился друг! У тебя появился другой. Еще, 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 еще. У тебя появился другой. Я уже на живых, а вы только такой. У тебя появился другой. Все, все. У тебя появился другой. У тебя появился другой. Я уже на живых, а вы только такой. Оу, Харьков, ну что так не делали, а? Друг, друг твой. Чем моя прическа хуже вашей прически? Появился, а? Друг твой. Да, нет. Ну, тебе... Как я приехал, не помню. Наверное, был я. Ой-ой-ой-ой, мой адрес не дом и не улица. Мой адрес сегодня такой. Ленинград, .ру. Ленинград, .ру. Ленинград, нахуя нам Ленинград, блядь? Друг, Ленинград, друг, гой. Ленинград. Напиваюсь я пьяный, так даем мотор, могу. Шрев, поехали в Харьков на ёлку. По дорогу сейчас покажу. Ватная вечеринка. Ленинград, друг, гой. Появился друг, гой. Давайте вместе попробуем спеть первый куплетик, да? Когда переехал, не помню. Вся площадь. 2016, поем. Когда переехал, не помню. Наверное, был я похож. Мой адрес не дом, не улица. Мой адрес я был похож. За что погибают наши ребята на передке? Ебать копать. За друга Гоя, блядь.
Харьков, как вам пишут? Смотрите, какой я салют для вас приготовил. Черный хорошо, хоть не зеленый. Наша конячка. Будь Мёдя, Мёдя, ну. Бордюры не ходи, блядь. Вот, вот и Владку можно бы увидеть, но Серегу, блядь. Под полицию кидают.